такой чиз, бака, селедочка, мать я. помидорка. Хочу еще авокадо. Вот так, помидорчики поем. Энчик, пошли со мной, маленький. Я уже попробовала. Это украинский суши денчик, озеро, качки и украинский суши с селедкой и сладкий кофе, чтобы по жопе зыпалося. Все качки пришли уже. Дела свою жилеточку, Было холодно, уже холодно. На Маку Мариф. Похвастаюсь, разом відповідаю. Дуже багато пишуть: ой, ти ж тут комаров, немає комаров. Всі кажуть, що їх травлять. Ну є там десь коли там пролетить один-два. Ну немає. Оті всі пироженки з фермерського маркета викинули. Бо вони сладкі і ще слаще, ніж американська випічка. Не знаю, нахріна вони туди понапихували. для того, чтобы американцы тоже покупали или для того, что ну, сахар это консервант чтобы оно дольше там вот стояло хранилось, я думаю, из-за второго ужасно настолько сладко, что ты не чувствуешь вообще, что вы приготовили, я не поняла, что это за пироженки, потому что все настолько забито сахаром ты не понимаешь, даже что ты ешь, ты просто сахар ешь все выкинули так купила бы голоднее были. Это же с голодука. Думаю, это ч мои? Чья эти пироженки не могу сделать? Я ж могу сама сделать. Но все голоднее были. Надо есть всегда. Этот авокадо уже трошки подпортайся. Люди горчит. Жалко надо выкинуть. И пару кусочков съела там, где была более-менее зелененькая. Но матьяс, конечно, бомба. Это украинские суши. И вообще... Селедки, ну не то что не ну, равнодушно, а така собі. Ну я думаю, я могла там раз в год поїсти, Ну, не очень. Ну а тут уже не їла, считай, три года. Може більше. Но ну, Матиас я люблю. Я помню, я в Ашан ездила. Туда привозили вкусный матіас на развес. Да, Вашан там купляли. Дуже понравился там рыбный отдел. я бы это не назвала рыбным отделом. Я бы это назвала отдельным рыбным магазином. Большая часть территории, наверное, одна четвертая. Не, ну, не может. Ну, не, ну, в общем, огромная часть территории выделена под рыбу. И там что хочешь, какие хочешь рыбы. Свежие лежат на этих на льду. Ну, может, они не свежие, размороженные, но в смысле не в льду они. Я, говорят, охлажденные там чьяк, Какие хочешь виды. Я, по-моему, не снимала. Я уже устала снимать, настолько это огромный супермаркет с большими отделами. Всякие там морские гады. И вот это что так прикольно наблюдать, ходы народ такой разношерстный. Ну, разные нации, с разными культурами, с таким ну, интересные люди там. Мексиканцы такие, видно, заходят села, все и там тут, трошки сняла. Азиаты вот уж ходят. Видно, где такие больше европейская внешность. Американцы, ну понятно, что черные, чернокожие это самое, что на нас сказать, белокожие, блядь. А мы что не белые? На нас говорят белые, и мы не обижаемся. Я на них скажу черные, так там пишут, что я не культурная. Я тут побачила в группе девочку, ну, женщину, девочку, девочку. Парикмахера в Атланте. Я еще и написала, я и добавила в друзья в Фейсбуке. Она там выставляла свои работы. И стрижки она классные делает. Короткие. Не супер короткие, а я имею в виду, просто стрижет, знает женскую стрижку. Вы знаете, если то... Не хочу обижать, но они умеют некоторые стричь только длинные волосы. Ну да, это тоже нужно уметь, там, чтобы вот эти пряди ложились там как-то красиво. А короткие не умеет. Я даже один раз записалась за парикмахера, до американца, еще только когда приехала. И там была предварительная запись, а он, а просто, как вышли мне свои фотографии своих волос. Ну, своей головы, что там, корни и все такое. Я высылаю, он пишет, я не делаю короткие стрижки. Не-не-не, я начал там прямо возмущаться в этих, в этих сообщениях, аж почувствовала его ежики, вот эти, что он так Все. Я по длинным волосам. Вот есть парикмахеры по длинным волосам, есть Классные колористы. А есть женщины, которые. А есть женщины, хорошие парикмахеры, которые <соединяющие> по коротким стрижкам. И вот эта девочка, у Лена помню, зовут ее. Оля, Черена. Я не запомнила. Я, запом... Я там добавила обсуждаю ее. И вот она выставляет хорошие стрижки. Ну, такие, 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 средней длины и с хорошей покраской. Я так поняла, она в Атланте. Еще написала, я, девки, жду, нехай она у меня уже отрастет. Что мне в селе сейчас и так сойдет. Да? А вы до меня не привыкли. Вот, она трошки отрасте, а потом у нее будет больше поля для, ну, для, для креатива, для фантазии, для что то создать по ее вкусу. И покрасит она меня. Не буду краситься, бо щось я то те, то те, то так надо, то так надо, мне там дівчата это писали і советовали, і то і все. Не знаю. Подумаю, сама то это. Блін, намаш потом дивися, що з того вийшло. Що якась зелена сделаюся або, блін, красна, або ще якась... Короче. Не, ну... Ой. Время. Неплохое дело, конечно, самой краситься. Есть девчата на белый руку, и прямо у них очень хорошо получается. Они там уже годами-годами себе блондинки делают и все. Я никак, я не знаю. Я не скажу, что я рукожопая или глупая. Можно было бы вникнуть, разобраться. Но мне все равно надо, чтобы кто-то подсказывал. Вот на своих волосах я начинаешь экспериментировать. А думала Лине написать, которая меня красила, но я так признаюсь, ну, мне не очень нравилась ей покраска. Стрижки классные, а покраска нет, потому что я всегда выходила от нее с такими пустыми волосами, и они у меня очень долго электролизовались, я даже их как-то вот не чувствовала на голове, будто бы они исчезли, какие они такие были вообще непонятные как пух какие-то, электрилизуются и такая, ну, не чувствуется даже в руке, что волос взял. И так недели две вот после покраски, пока я там себе лаплексом что-то на это, и диваны они более-менее. Вот. Я еще думала, когда давно пить, поучиться, вот это, было бы желание, либо маникюру, либо стрижки покраски, но больше стрижки и покраски. В Украине, в Украине именно тут, что то учиться, вот мавку учиться. А если есть у наших девчат учиться, то это тут дорого. Ну, короче, он уже мне это да, девочки, покушала с вами, позавтракала. Да, жалко, у тебя пироженки выкинули все. Очень красиво они выглядали, но вот так вот попробовала все. И что я, что Стивен? Да. Но у меня еще есть маскарпоне, пачечка, есть леди фингер. Как? на Савоярде. Наверное, опять сделаю последний раз тирамису, вот ну, как-то уже действительно устали от него. Буду прорыв. что другим уже? А может сделать какую-то вариацию тирамису? Что там, я не знаю, существует ли лимонный тирамису? моей фантазии он существует. Да подавиться. если есть хвостики, идеи там в интернете. Взяты на натхнення с интернету. Я люблю брать натхнення с интернету. Меня дуже очень... <laughs> вдохновляет Мене дуже вдохновляє Карина Костенко в ТикТоке. Девочка, прямо я смотрю все ее ролики. Даже не про еду, а просто там она Иногда она прямые эфиры ведет. То я тоже смотрю у нас с мужем. Не знаю, она просто мне нравится, очень приятная. Ну, знаете, как то смотришь блогера, и ты чувствуешь, что... Ну, не сказать, что это родич, а так родство ощущается, интерес. Вот так она захвата на крючок, и ты прям не замечаешь, как смотришь ее ролик один, второй, третий. Во-первых, она интересно монтирует, интересно озвучивает ее мысли, ее ее мысли, ее мнение о том, что она делает. Она как-то так, блин, по-молодежному, креативно. Очень классно. Люблю давиться ей. Вот. И она, она отдыхает там, на некоторые вещи. То, что ты на Бону я сделала <coughs> там трошки по-другенькому. А она там за какой-то книжки, на этом, то своя любимая, э, есть автор. Ну, кулинар автор. Вона не знаю, іностранка, і... і ця Каріна її читає ці книжки, і вона надихається отою, американкою тою книжкою, а я нею надихаюся. Вот. І люблю так паяти, а посерфіти по па, інтернету, пошукати натхнення до чогось новенького. вот и так что в моей голове, вот, мне кажется, он существует все-таки. Он, наверное, существует, лимонный тирамису. Но если не существует, то я придумаю. Денчик уже на качек вообще не реагирует. Да он и не реагировал, он вообще не понимал, что это такое. Дивился и спрашивал у них и у меня, кто это, что это. А сейчас даже не спрашиваю, просто дивится. О, опять эти пришли наблюдаю за ним. Все, пока. Всем пока, до новых встреч. Буду с вами завтракать. Жалко этот. Так еще три дня у лежит в холодильнике, я его Всем пока, до новых встреч.